Мой позывной Пеха. Я родом из Сирийской Донецкой области. В зоне АТО нахожусь 26 сентября. Пошел добровольцем, так как ну, меня начало связать то, что мою землю начали ну, разрывать на куски. И вот я с этого момента 26 числа нахожусь в зоне АТО в составе доброволь... добровольческого батальона. Дома жду родителей, ну, вся семья, там, девушка любимая. Дня четыре назад нас обстреливали и минами, и аэропрессами. Ну, буквально в 20 метров падала от позиции. Ну, в это время я стоял на посту, ну, там, дежурил. Ну, пролетало очень близко, стреляли со стрелкового оружия. Ну, так как... Минске у нас договоренности а сейчас, ну, нам не разрешают отвечать, сидим, молчим, в ответ ничего дать не можем, пока нас обстреливают. Ну, в дальнейшем я думаю, ну, как сейчас домой, ну, думаю заняться какой-то агитацией своих, ну, знакомых, друзей, так как у нас в Селидово с 2014 года был референдум, ну, там подобное, у нас везде флаги висели. Ну, агитировать как-то более украинскую сторону, чтобы они понимали, что это и как, ну, что сейчас происходит. Хочу обратиться к тем парням, к к по-катым друзьям, к кому, тех, кто сейчас остались на передовой в Грузии. Тремайтесь, скоро столкнулись, перемога за нас.